Всім привіт! З вами я, Артеменко Анатолій. Сьогодні ми будемо грати в Метель. Що я в нього зайду? Ой, блядь, вибачте за одежку. Случайно я просто наївся дуже багато чого. Сьогодні хотіла би вам сказати одну пропозицію. Поставте лайк, якщо ви здоровий чоловік. Поставте підписку. Поставте лайк, якщо ви любите маму. І підпишіться, якщо ви любите свою сім'ю. От такий буде у нас, так сказано, буде челендж. Скільки ж нас люблять. Скільки ж нас люблять. Скільки ж нас люблять маму. Давайте перше ми пройдемо за... Давайте за Адель пройдем. Мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не знаю, как выбраться, я заплакала. Отож, як потрібно не слухати батьків, прийде якийсь наркоман, та й забере. Ото, блін. Вибачте за те, що я сказав погано слово, наркоман, ну, ще раз вибачаюсь. Це я шучу дуже прикольно. Что, да? Бля. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Черт. Что за шум? Срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Да, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все. Прям под конец. Ладно, давай, угони. Так, ну что, шукаем вантус. Вантус. И трапки. Окей. О! А не причайно новое. А что у вантус? Я все деньги. Все у нас школа Б. Кто не знает, как проходить, я вас научу, в принципе. Хорошо. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее Куда это шум? Ничего не забыл вроде бы. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления?
Ни хрена себе. Вот это У жестко. меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. Вибачте, далі, але я тебе не хочу. Девять. А почему я вообще сюда пишу? А, вообще-то я пишу. Что мы забыли? Вот же дрянь. Труба лопнула. Ага, думала, я не замечу. Вентиль! Я забыл. Я забылся вентиль, блядь. Я забылся вентиль. Первый раз панелью я случайно ошибся. Ах ты, проходка! Не, ну вибачте мене, я тут не при чому, я просто... О, та просто... Два раза. Балкнула, значить, неправильно і ти, блин, починив, що вона так... Вот же дрянь. Труба лопнула. Труба лопнула, правильно. А вона правильно робить, блин,